Этот момент, наверное, в украинском футболе самый был, может быть, за мое последнее время или за мое уже руководство самый важный для того, чтобы мы сделали правильные выводы и не дали возможности эмоциям захлестнуть дальше выплеснуть его и эти эмоции на то, чтобы наш украинский футбол потерял ну, не то что лицо, но и вообще смысл в развитии. Еще раз хочу подчеркнуть, что мы, я лично увидел в, в первых же действиях пробелы в наших дисциплинарных правилах и в регламенте. Уверен, что для каждого юриста или для каждого человека, который имеет там юридическое образование, есть, есть понятие того, что законы нельзя нарушать и те законы, которые сегодня действуют, по ним и необходимо принимать решения. К сожалению, данные, там еще история этих регламентов и дисциплинарных правил дает возможность двойного толкования. Это все вызвало следующие и последующие все действия. Уверен, если бы не такое, такая возможность для, там, в конкретном случае, Мажоровского, то это дальше бы не вышло бы в там, несправедливость, ощущение несправедливости в украинском футболе. Уверен, что это еще раз отдельная история для того, чтобы представители не просто арбитра, рапорта арбитра, но и представители комитета арбитров уже всего ну, от комитета арбитров был включен в решение или в принятие решения КДК, но без права голоса, чтобы на заседании КДК обязательно присутствовал представитель комитета арбитров и который мог бы прокомментировать и дать оценку тому или иному рапорту арбитра. Уверен, что это даст возможность, еще одну возможность для такого предохранителя, для того, чтобы в решениях или там в рапортах у нас арбитры не имели, ну, назовем так, безграничная возможность трактовать те или, иные возможности, те или иные моменты в футболе. Это все результаты последних игр. И эти две, два момента, там две, две подряд игры, то, конечно же, это вызов для того, чтобы те реформы, которые были, так назовем так, не, не видны на первый взгляд, были внесены буквально за самый короткий срок. Каждый видел это, каждый переживал, также и я переживал, в том числе для того, чтобы решения, любые решения, которые принимались в украинском футболе, они были справедливыми, они были равно удалены от любых интересов любых клубов. Я бы здесь хотел сказать, что уж точно все те там, возможные там, общения между теми или иными клубами или руководством клубов здесь точно отсутствуют. Потому что в этом плане я могу дать четкое заявление, что никто не имеет права вмешиваться в решение КДК или апелляционного комитета. Это должно быть равно удалено от всех клубов. И никакие симпатии или антипатии в личной жизни или там в общениях не должно переноситься на решение высшего органа но а для того чтобы развязать руки назовем так в громких вопросах необходимо внести ряд изменений в том числе и службу расследования службу прокурорскую футбольную прокурорскую ну и конечно же уверен что мы даже не забывать что уже действует закон о борьбе с коррупцией и те дела, которые уже переданы в Генпрокуратуру, должны будут довести, доведены до конца. И я надеюсь, что наши правоохранительные органы дадут громкую оценку ряду фактов, о которых ну, уже все видели, слышали. И здесь важно не просто о них говорить, но и показать реальное действие в жизни о тех фактах, которые надо вскрывать, и люди должны нести за это наказание во все эти конфликты было вовлечено пять игроков в национальной сборной это вершина украинского футбола назовем так на которых равняются молодые футболисты на которые равняются те ребята там, девчонки мальчишки которые хотят свое будущее связать с футболом они смотрят на это они делают для себя выводы и во многом это больше чем просто футбол это воспитание будущих украинцев, это воспитание их морали, их поведения в жизни. И это очень больш... главная задача для игроков сборной. Но для меня, как я увидел этот момент, что эмоции, которые перехлестнулись на поле, каждый из тех, кто участвовал в, этом, в этих эпизодах, сразу же после игры, ну или чуть позже, как мы видим, признали свою вину, извинились и понесли наказание. Да, где-то смягченное наказание, там, как мне кажется, это мое мнение, я не глава КДК и не член КДК. Да, где-то может быть в другом случае, если б, еще раз хочу сказать, не рапорт арбитра, может быть было бы другое решение. Но сегодня самое главное, что наши игроки и наши ребята-лидеры, на которых равняются, на которых смотрят, они имеют мужество, имеют мужской характер, извиниться, принести извинения и вместе, объединившись в одной команде, решать серьезные задачи. Это главное. И наша цель, чтобы те наказания, которые мы будем вменять в будущем, при изменении дисциплинарных правил и регламента были максимально жесткие, чтобы никто больше не не позволил себе ни футбольное, ни спортивное поведение в наших чемпионатах и розыгрышах кубках. Это это важно, это самый важный вопрос, потому что после этого обязательно должна пройти работа премьер-лиги с каждым клубом с каждыми игроками по их морально-этическому поведению, по тому, чтобы они понимали, какое будет наказание, максимальное наказание за каждое из их проступков, чтобы не было ни у кого там сомнений о том, что можно трактовать по-разному то или иное наказание. И, конечно же, необходимо проводить такую же работу и по разъяснению ответственности за договорные матчи. Я хочу еще раз подчеркнуть, что это также сегодня одна из... Ну, Главных э, болевых точек украинского футбола. И вот как раз жесткое наказание за такие вещи, и профилактика с молодыми игроками, и с командами и премьер-лиги, и э, юношей, э, юношеских команд, даст возможность э, в будущем э, от этой раковой оп опухоли избавиться. И это очень важно.